Короче, друзья, приехали в Москву смотреть машину. Брат выбирает. Вот попался такой вариант Hyundai Tucson 2008 года на переднем приводе. Так, по мотору надо еще спросить, что здесь за мотор стоит. Ну, резина, в принципе, неплохая. Вот такой салончик все выглядит. Что ты? Да не, я так. А завести можно? Да, сейчас я заведу. Вот здесь тоже. Здесь все чисто, красиво. Под ковриками. Я за машиной слежу, ухаживаю. Для меня это самое первое. Человек автомобиль заведет, послушаем. Тоже мутновка. Заднюю дверь арка крашена. По двигателю, по коробке вообще без каких-либо нареканий. Накатимся, сами убедитесь. Вообще без вопросов. Можно открыть? Да, давайте попробуем. В другую сторону. Ну ты открой крышку, посмотри. Здесь слышно. Классно. Я просто сейчас ездил, варианты смотрю, ну то есть ты не один как бы вариант, у меня еще один вариант остался. А сейчас предыдущий, вот я еду, смотрел, ну вот я крышку открыл, допустим, да? Ну у тебя вот еще более-менее. Да не, у меня, Николай, я с двигателем, Вот, я просто все нормально. Я не... крышку открутил, да, к примеру. Женя, он куда-то сюда рванул. Не-не-не, если бы что-то было, то я бы сказал. Вот, у него прям масса, картерные газы, давят, массажерик. Но у тебя нет такого. Не-не-не. Я когда брал машину, я смотрел. Че он? Данилка? Навалил? Бананы полезли. Все так внешне нормально, да, выглядит? То, что это подкрашено, да? Ну да, да, Женя. Если освежался. Ну, с той стороны вот здесь тоже. Здесь тоже, по-моему, крашено, да? Получается. Тоже стоечка. Ну, и стоя арка вот эта крашена. А? О, видишь, крашена. Болты тут. Сказал на память, что я понял. Болты тут, конечно, видно плохо. По болтам вроде нормально все. По болтам вроде все ровно. Также получается стекла у нас автомобиль 2008 года и стекла 2008 года. Ну, вроде стекла все родные. Почти, да? Получается. Все. Капец. Я ездил, мне сказали, клапан не сами. Короче,
это, ну, я понял. Ну, 1015-20. Это если вы с Атуловой, ну тем более, там в области еще дешевле будет, я думаю. Да, я тебе скажу, Ну, у так нас, же. у нас там цены такие же, как и у тебя здесь. Ну я не знаю, клапанные сальники надо менять. Ну, массосъемные Да, колпаки. да, это у них, это в принципе, знаете, это как большое ТО считается. ТО делается, вот, только чуть-чуть такое, более, так сказать, ломать. Это не знаю. Так-то внешне вроде красиво выглядит. В принципе, сами все видели. Ну, хозяин говорит, что массосъемные колпачки надо менять. Что вот так. Так-то внешне вроде, да, симпатично выглядит. Намытый, начищен, как говорится. Наверное, этот вариант нас, скорее всего, не устроит. Целый пакет развлечений и бонусы к программе лояльности для наших слушателей, а также гигабайты музыки, безлимитная и без... Короче, приехали смотреть вторую машину. Hyundai Sportage. Kia Sportage, извиняюсь. Конечно, сейчас уже стемнело. Ночью плоховато, видите, смотреть автомобиль. Но все же приехали посмотреть. Сейчас посмотрим. Что менять, что менялось? Не трожь, да, грязно. Ты его в плане. А, то есть все. Мотор чистенький, да? Мотор не мылся, ничего, да? Все мыли. А. Полностью. А можно открыть? Машинку можно открыть? Сейчас, Данил, подожди. Уже залез. Уже фонарь включу, то я. Вроде родная, да, не переваривалась ничего. Ну-ка, сюда посыти. Здесь вроде ничего Да не нет. срывалось, Kia. Перестань себе так вести. Да, жаль, темнеет рано, конечно, уже, блин. Это видно. Ну как? Стой. Сейчас дядя будет ругаться. 2008 да, года, по-моему. Дальше посмотри тоже. Да? Ну да.
ничего, все ровно. Все ровно. Ну, так вроде бы. Ну-ка по салону, что тут? Салончик-то. Помыть его на этот. Понятное дело. Хотя бы так его как сложить, конечно. Здесь комплектация, да, неплохая. Комплектация неплохая, темно, не видно ничего. Состояние дровосека. Да, по темноте, конечно, плоховато смотреть. Ничего. Точно все меняют. Все. Ну, так-то выглядит нормально, он как бы вот внешне, вот, что по технике вот интересно. Как бы. Потерто, потерто. Здесь может силоваться, видишь, заводской. Ну да, здесь он герметоз. Это тут тоже подстойки. Еще есть, да? Ну там герметоз так и должен быть. Ну да, они там швы на герметик. Да? Ну, тут тоже надо все так вроде. Ну, заводской. Запах вроде не хватает. Да. Резина что, зимняя? Ну да. Ну, неплохая. В принципе, свежая резина. Резина-то вовсе. Заводить. Попроси, уж заведет. В принципе, неплохие, да, с портажем. Не багажник такой ничего. Ну да. 71 регион, это что у нас? Тула, Тульская. Видишь, по внешке, ну, по состоянию, вот внешка вроде ничего. Надо завести, Убери посмотреть. ручки, Да убирай. не убирай руки. Попроси, заведет, пускай. Попроси, пускай заведет, посмотрим. Блин, ну все равно надо днем приехать. Тут тоже надо стоять. Да, в принципе. Смотрел? Да. Там все посмотрел? Чуть по это. Ну, не знаю, то что... Не трогай, конечно, шапу надо брать. Не трогай, ты чё? Сейчас это придется купить. Внутрянка, она свойственна для... Какого? 8-го, да, года? 8-го, да? Документ посмотри. Что там? ТСК. А, резина один комплект, да? Транспортного средства Литва. Там на кнопку нажать. В Литву водилась, возилась. Там вот где поле сидит, на кнопку нажать.
она в ДТП не была, да, в серьезных? Ну вот это одно только есть в базе. Окрасилась, получается, капот и багажник, да? Вот багажник, да, прибором тыкал. Ну, по крайней мере, этот вариант не то, что, знаешь, там накрашено как есть, так и есть. Ну да, вариант, в принципе, такой неплохой. Не, ну и цена такая, что даже не просто так дешевле десяток продают. Завести можно? Да. Ну-ка. Попробуй заведи. Так смотришь, комплектация. один, да? Комплектация-то неплохая, как бы вот. Климат есть. По электро... по электро... День не работает? Муфта включается, там, по-моему, ремня нет, в принципе. А, даже так. Муфта вроде включается, как бы щелкает. А дуть там она не будет, дуть ремня нет. Ага. А ключ тот? Конечно. Женек, отойди там. Сейчас я иду. Вот это смотри, вот это смотри, то, что вот тут. Ну, шланг потекший, он тут, вот это как бы ремень нет. Как второй нет. Что там масло? Я не знаю, не понял. Второй? Ну да, к маслу. Ну, такое ощущение, что он с этого, гидрочат. Ну, он, как сказал, что-то там по климату, что ли, то ли кондей не работает, ну что-то, короче, вот. Что там, клемма? А, площадка где там, да? Ладно. Ну, если что, звякнем, Женек. Может, аккумулятор сел? Нет, стой, подожди, не щелкай. Надо ее затянуть, контакта нет. Контакта нет. Все. Так. Она контакта нету. Ее затянуть. Типа болт не закрученный, контакта нет. Я просто посладу специально, чтобы аккумулятор не сел. Здесь чехол, да, на роли. Что-то подумал сначала перешит этот чехол. По чехлам там, конечно. Без оплатки. А что он сказал, не работает кондей? Да, может там это ремня нет, короче. Там какой-то ремень, то ли в масле, то ли в чем-то, короче. Ну, просто возьмем сейчас, блядь, и валяться нахуй тогда. Тоже, блядь, хер знает, да? Да. Камера работает, да. Само тоже такое же. Пинки есть какие-то немножко, да? Послушай, как работает. Ну, собственно, так работает мотор.
повышать доверие, да? Да, конечно, лучше приезжать днем смотреть. Ночью, конечно, не особо такой осмотр получается. Толком ничего не видно. Надо, конечно, днем смотреть. Да, он ремня, видишь, нету. Не конкретно. Ну да, как он сказал. Ну вот, смотри, вот здесь вот этот ремень в чем-то то ли откуда-то течет, то ли что. А видишь, тоже там под пару вариантов тоже есть. Смотрели. Попробуем посмотреть. Мы не успели сюда. Да, ребят, здесь, конечно, темно. Я уж извиняюсь. Немножко мы... Потому что сейчас уже темнеет рано, плохо все видно.